старых записях сельских фельдшеров этот отвар называли ночным дыханием. Его делали не днем, именно вечером, когда кашель усиливался, а бессонница не давала лечь. Если человек крутился до рассвета, задыхался от слизи и не мог откашляться, значит бронхи были забиты, а легкие не отдыхали. Брали одно яблоко, одну картофелину прямо с кожурой и одну луковицу тоже не очищали. Все укладывали в кастрюлю, заливали водой так, чтобы она лишь покрывала овощи, ставили на огонь и доводили до кипения. Потом крышку закрывали и оставляли на пару часов. Отвар должен был дойти сам. Когда он остывал до теплого, добавляли